Всем привет! С вами Лилия Степанова и это видеоурок масляной живописи. Сегодня с вами мы пишем тюльпаны в технике а-ля прима. Начнем приготовление палитры. Нам сегодня нужны следующие цвета. Светлая зеленая, сразу ее добавляю в небольшом количестве, немного телесной, индиго, индийская желтая, также в небольшом количестве, буквально горошину. Также едва выкладываем мадженту, карминовая, розовая светлая, горошину, каплю оранж, кармин светлый и немного голубой небесной, совсем точку. Сегодня работаем на разбавителе. Разбавитель использую без запаха. Не забываем белила. Белила титановые. Несколько отдельно вот таких вот красочных масс. Краску разбавителем, цвет берем, давайте немного зеленый, смешаем с розовой, и вот такой вот приятный оттенок начнем закладывать. Можно даже немного припачкать с помощью индиго, эта смесь. Вот, отлично. И в центральную часть полотна мы закладываем этот цвет. Ближе к краям холста мы с вами возьмем оттенки ближе к ультрамарину и индиго. Сегодня работаю на формате 40×60, мелкое зерно. Жидким разбавленным слоем, прозрачно. Намечаю пятно первого тюльпана. Всего на полотне будет 3 цветка. Может быть, в оставшихся участках фона мы разбавим намеком на цветы где-то там вдалеке. Сразу этим пятном даже определяю наклон бутона тюльпана. И третий цветок, вот он немного будет повыше. В таких пятнах очень удобно выполнять набросок, предварительную композицию. Набираем краску на кисть и подчеркнем чашечку основания бутона цветка. И вот стеблем сразу себе показываем его осевую, относительно которой нам удобнее сориентироваться. Вот примерно будет такое раскрытие бутона. На этой осевой у нас сядет с вами центральный лепесток. Легкими штрихами показываем поворот изгибов. Здесь у нас будет более уже такой раскрытый наружу лепесток. Сейчас возьмем смесь зеленой, светлой и индиго. Найдем место расположения листьев тюльпана. Но, опять же, в технике а-ля прима это не столько листья, сколько пятна. Но, тем не менее, какие-то общие штрихи направлений хотелось бы сразу закомпоновать на полотне. Ну, а дальше в процессе тонировки мы всегда с вами можем что-то еще пожелать добавить. За этим мы будем наблюдать уже в процессе появления цветовых пятен.
Мы сейчас вот так вот угловато, мощно, чередуя цвета, обязательно чередуя. И постарайтесь возле бутонов максимально затемнить. Вот можно начать со смеси индиго и мадженты. Затемняем, тем самым подчеркиваем глубину и пространство за цветком, не закрашиваем. Вот следите, что я руку отрываю. И вот такими рубленными мазками, достаточно свободно и хаотично, пролепливаю поверхность. Справа от бутона даем больше темноты. И сейчас будем прорабатывать каждый цветок внимательно и подробно. Начнем с правого тюльпана. Очищаю кисть и добавлю себе еще карминовой темной. Смешаю ее с кармином светлым. Получу такой промежуточный оттенок. Лишнее с кисти прокручиваю, можно даже протереть. И стараемся набрать краску на самый кончик кисти вот в таком количестве. Работаем сейчас по форме лепестков. Это очень важно. Ровных мазков у нас почти не будет. Все с плавными округлыми очертаниями. Стараемся с вами показать. По дну касания и бросили руку. Смешаю белила и светлую зеленую и аккуратно вот так вот бочком кисти наношу свет на стебель. Смешаю светлую зеленую и индиго, получу более темный оттенок и в противоположное движение пускаю тень. Есть. Таким же движением прошерстила внутри крупного стебля, ну такой достаточно мощный и широкий, можно его к низу вот таким образом еще увеличить. Напоминаю, что сейчас мы работаем без разбавителя. Но это актуально в том случае, если вы выполняете картину за подход, не отходя от нее. Но если же все же отлучились, тогда в процессе немножечко кисть обмакивайте. Но в меру следите, чтобы слой был покрывной, плотный. Не будем перебарщивать. Вот такую технику сегодня мы с вами попробовали. Писали сегодня с вами тюльпаны. Яркие, сочные, техники а-ля прима. На одном дыхании. Линии плавные, цвета яркие. Надеюсь, вам эта техника понравится. Напишите в комментариях. Буду очень рада. На этом этапе отойдите, посмотрите, понаблюдайте за своей картиной. Можно ее оставить подсыхать, но по-сухому что-то еще
и дописать. Спонсор данного выпуска – магазин товаров для художников Холст Про. Здесь вы найдете все самое необходимое для своего творчества. Ссылка в описании. Подписывайтесь на мой канал. Не забывайте нажимать колокольчик, чтобы быть в курсе новых видео. Ставьте лайки, пишите комментарии. Полную версию видео вы можете приобрести по ссылке в описании или в подсказках в верхнем правом углу. Также приглашаю вас посетить сайт моей авторской галереи по ссылке в описании. До скорых встреч. Пока.